Я беру всі документи, ми збираємося по поспіхам. Це ж я, сестра, мама, жінка, двоє дітей. Верні, троє, Артем же ж. Просто Артем бігав сам. Ми приїхали. Да. Самих, одні з найперших. Тобто в театрі толком ще людей не було. Ось ці колони. Десь третя колона сліва. От тут. Десь вона тут була. Оце нахер було місце. Ми собі ото під стіночкою зайняли. Картонки, хто що було, кого? стулки були. Ми стулки ще встигли вицепити. Одна стулка сюди, друга стулка сюди. Бо ми всі на напротиволожні. Там же курточки ми скидували, коли в жарко було, ж температура скакала, що люди то нахекають, то відкриють трошки, то знову нахекають. Забите було все до верха цих стулок. Така угу. куча. Ми потрамбували, так і там потоки з'явилися, там, де ще стуля з'явився діва, який uh -huh. привезли, не знаю, де вони його взяли. І постійно їх двигали нас, втісняли туди, бо що ніде було ходить. Ми просто морально психологічно трошечки відходили, і ми перший день просто переночували на стулках. Люди набувались, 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 дуже багато людей, діти плакали, всіх. Там, там страшне було. І людей підвозили, завозили і завозили. Селили сторога тут, там не селили, поэтому по вот тим рядам і тут не селили, тому що тут купол поле, поле пространство. Тобто, конкретно о, це ж все стіни держиться, а тут поле пространство це все. Оце отут займали міста ага. за дверями. От там, виходить, лоджія. Osionfish. Оце, лодже, теж зайнята була людьми. І оце, оце все, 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 все було забито людьми. Ото все під стінкою, все теж люди. Все оце від колони, от колони і до того проходу. Коли всі розтілались спать, проходу практично не було. Буквально так можна було йти, що переступаєш через людей. І люди вже були. даже на трибунах занимала места вверху под стенкой в зале да в зале вот тут аж спали люди угу. уже настолько не было места где где получается за... вот там лоджии все вот эти верхние были заняты угу. и аж аж даже спали там хотя тут дырка вот эта вся дырку закрывал железный занавес весом в 9 тонн Наверное, на третий день вечером привезли полевку. На четвертый день с утра я вышел, говорю, кто на ней, вы будете на ней готовить? Я говорю, будете есть. Потому что уже привезли были продукты. Да, я помню. Я говорю, вы будете готовить на ней? Да мы же не знаем, тут никто не знает, как ней готовить. Я говорю, давайте я буду готовить. Я говорю, этот самый есть опыт. Ну давай. Ну, нормально будешь то и, так, говорю, я шеф повар, говорю, армейский, говорю, как бы никто не жаловался. Полевая кухня стояла четко, вот где вот эта труба, что под ней хреня человек раз вода с этой трубы. До угла входа все было заставлено 800-литровыми здоровыми пластмассовыми бочками. Дальше ну, все мы закидали палетами деревянными. А для чего? Чтоб не прострелили, чтобы осколки и не видно нас было. Не помню, какой день влепили сюда машину с водой. Тут очередь собралась, прикинь, людей, куча я говорю, куда, я говорю, сейчас не дай бог, я говорю, увидит. Стал, стал, стал по творению, говорю, лупанут уже самолет, каждый день самолет летал, бомбил постоянно. Ну, сейчас лупанет дарю. Скопление людей. Я говорю, вы что издеваетесь? Я говорю, вы что? Я говорю, сейчас будет просто элементарный удар. Я говорю, ляжем тут все. Перевезли, короче, машину поставили за драмтеатр потом на следующий день. И потом вообще не было машины с водой. А как печку топала? Дрова, стандартно, как обычно, печка, она топится. У нее принцип духовой печи. Открывались uh -huh. двери. Вставляется туда котел, он такой, как квадратный, только с закругленными, с нержавейки, с закругленными углами. Ага. Туда вставляется, по, получается заезжать по этим, по направляющим, по, специально открываешь, это ляда. И по ляде, получается, по направляющим заезжает туда и закрываешь ляду. Заготовки к еде делались там, на той ага. кухне, э, в драмтеатре. Я все либо сам выносил, либо мне Миша приносил заготовки и делались супы, всевозможные супы. Только супы, потому что ничего другого. Ну, я не мог приготовить с кашу, на кашу намного не хватило, поэтому... И, кстати, у нас круп не было. Чего-чего круп не было. Было мясо, была картошка. Круп очень мало было, очень мало прям было. Сразу кипятились кастрюли, выносились с утра кастрюли в 7 часов. Начинались... Раздача кипятка начиналась с 7 утра до 11 дня. В 11 дня все прекращалось где-то на час. В час дня уже был обед. У меня были люди, конкретно Настя, моя ну, жена Нажья, на, на раздаче была. Плюс люди, которые отвечали за раздачу. Конкретно отвечали, которые, ну то есть, допустим, делили все это на людей. То есть ложку того, ложку того, ложку того. Я уже там не отвечал, мое дело было маленькое сварить. Мы переехали в педвальное помещение. Тут надо пройти через сцену. выйти, выйти что сюда, совершенно. тут кухня, спуститься вниз по ступенькам, ну все справа да, справа И была сразу пошел вниз да, ступеньки шли туда в ту комнату, все правильно, а там была дверь, все стояло, там не было прохода На полевке стоял, так, так грустно, что мне было, может, того, что люди уезжают, может, того, что, не знаю, настроения вообще никого не было. Не готовить уже ничего не было, настроения. Поставил в воду, как обычно, зарядил этот полевка, уже пацаны растопили. И они, Я вышел, они рванули, покушали и пришли. Я пацанам говорю, ну что, что-то так кушать не захотелось, сильно, прям очень сильно, прям такого аппетита никогда не было. Мы тут не кушали, в основном ничего, обстрелы, поэтому мы тут только готовили максимум я мог там сербнуть, попробовать на соль все. Ну, мы просто набирали себе супа и несли туда в комнату отдельно, в миску, и там кушали все. То есть на полевой кухне и двое хлопцев? Ну, там, двое хлопцев, ну и вот эти пятером, они один точно был, но он, насколько я знаю, выжил. И там, ну не знаю, выжили остальные пацаны. Но они могли успеть свалить. А вот Игорь и Саша, наверное, не успели, потому что на них упала вот эта красная железная дверь. Mm -hmm. Больше всего, что они просто не успели с под нее убежать. Я сначала увидел, на меня кирпичи начали почему-то выдвигаться со стены, и это было настолько для меня неожиданно это увидеть, когда кирпич за кирпичом, вот так вся стена высовываясь, начала на тебя просто шевелясь идти, считай, mm -hmm. падать вот так. Громкий гул уши, очень такой, знаешь, вот именно, ну, секунды он, полторы, наверное, длился, если не mm -hmm. две. Все равно, что мне просто вставили, поставили на ухо просто хорошо этот самый, и качнули конкретно воздухом в ухо, что просто кроме этого воздуха ничего не То есть, mm -hmm. получался создался вакуум звуковой, mm -hmm. поэтому кроме этого взрыва я больше ничего в этот момент не слышал. упало, сразу же упало перекриття. Це все буквально в 3 секунди. Одна впала мені на спину. На спину. Так. Друга впала мені вскользь, виходить, і проскользила мені по голові, Ось тут шрам є. І вона, мабуть, падала під уголом 45 градусів, бо інак вона мені просто пробила голову. За що того, що мене придавила ця плита, ця мені щухала і упала на цю стулку, виходить, я під двома плитами був. Не почав кричати, щоб сиділи всі. Потім сказав: мама, мама поможи мені замотати голову, постарався зажать тобто голову, щоб вона нікуди ніякій часті нікуди не відкололась, розумієш? І замотав. Вылезли, уже выдрапались наверх. И уже тут на ступеньках, получается, на площадке уже выходить. Когда я услышал, что крики о помощи в кухне mm -hmm. и полез освобождать там. Трубы торчали такое, знаешь. он где-то до суда все уже было заварено. Вот этого всего ничего не было. Вот так. И вот этой стены уже, по-моему, тоже, насколько я помню, частично не было. До потолка yeah. все забито полностью. Uh -huh. Прямо вот плотно. Будто есть на мусора строительного. И до самого верха. И уже частично потолка не было. Получается, вот эту стену я обрушу. И вон он я начал подавиться, что трещина вон потрескалась вот так квадратиками, И а -а -а. начал ковырять, и он начал выпадать. А там стена. О, думаю, классно. И начал освобождать, освобождать. Это все на длинной линии было. Если бы после этого взрыва работала сразу же спасательная аварийная команда, очень mm много -hmm. дуже людей бы выжило. А так дуже много людей засыпало просто мусором, сметям. Поэтому, то есть человек живий, но ведь засыпанный. Его надо было шукать, отрывать. А вот так и получается, той, кто, кто выжив после, допустим, засыпанного, представляете, и это самое страшное. Я це даже не хочу представлять, там где, допустим, человек выжив, він в мусоре, и тут начався пожар, и він говорит.